Знаете, ваш вопрос, он вообще звучит как издевательство над людьми, потому что держава не просто ничего не делает для этого, а в государстве даже нет специального органа, да, который должен, в принципе, заниматься этими людьми. И мы получаем с вами, есть такой термин известный, который возник после Второй мировой войны, это так называемое потерянное поколение. То есть люди, которые прошли фронт, они, они не просто брошены, не говоря уже о, не дай бог, покалеченных людях, а они даже не могут себя найти в этой жизни. Да? То есть они полностью, у них изменилась психика, у них изменилось мировоззрение, и фактически эти люди остались сам на сам с мирной жизнью, которая они фактически, из которой их вырвали, и сегодня они не приспособлены я даже не хочу говорить за державу, потому что я еще раз говорю, это просто издевательство. Сегодня есть достаточно гражданских организаций, которые взяли на себя эту функцию, в том числе благотворительных фондов учрежденных даже бизнесменами, которые занимаются этими людьми как бы служба я не знаю социального захиста, ну у нее есть безусловно какая-то база там своя, да, но в этой базе нет людей, которые воевали. Может быть не возразит господин чиновник, который здесь присутствует, но в основном там в общем-то присутствуют те слои населения, которые ведутся там годами. Я вас уверяю, что там уже много людей, которых не существует. Это просто еще один способ зарабатывания денег. А люди, которые прошли войну, они сегодня в основном действительно обращаются к волонтерам, обращаются к активистам, которые занимаются трудоустройством этих людей, которые занимаются социальной реабилитацией этих людей, психологической реабилитацией и просто фактически оказывают им материальную помощь.